Фактор, который вредит легким не меньше, чем курение, это обезжиренная диета. Однажды на Ассамблее Всемирной медицинской ассоциации я беседовал с выдающимся торакальным хирургом, который оперирует легкие. И вот этот хирург мне рассказывает: не можем понять, в чем дело. Среди жен новых русских пошла эпидемия туберкулеза. Почему, не ясно. Ну вот, казалось бы, почему болеют бомжи, почему болеют алкоголики. Люди, живущие в антисанитарных условиях, это понятно. Но почему болеют жены богатых людей, совершенно не ясно. Ведь они же живут в нормальных санитарных условиях, у них все хорошо, и гигиена, и с питанием. На что я ему ответил: да все очевидно. Жены новых русских очень часто сидят на обезжиренных диетах. Они так стараются понравиться своим мужьям и сохранить фигуру, что начинают есть либо обезжиренные продукты, либо они вообще уходят в вегетарианство. А почему от обезжиренной диеты страдают легкие? Да все очень просто. Легкие – прямой потребитель жиров. То есть для нормального функционирования легких нужны жиры.